Хотите быть уверенным в долгосрочной безопасной работе вашего дымохода, убедиться, что комплект дымохода подобран индивидуально с учетом типа, мощности камина, котла, топки, буржуйки, позвоните нам, монтажникам, по телефону в описании или перейдите по кнопке, и опытные монтажники проконсультируют вас. Если вы пришлете фото и сделаете замеры, то мы индивидуально подберем для вас комплект дымохода. Соберем комплект по заводским ценам. Мы монтируем и устанавливаем дымоходы уже более 20 лет. Мы устанавливаем дымоходы и общаемся с клиентами, поэтому плохого не посоветуем. Мы своими руками испробовали дымоходы разных производителей и знаем, на что они способны. Мы индивидуально рассчитаем высоту, комплектацию дымохода под вашу конкретную задачу или случай. Желаете получить индивидуальный комплект дымохода по заводским ценам плюс консультацию? Обращайтесь.